Вы смотрите новости в студии. Валерия Наумова. Здравствуйте. Главные темы этого утра. Под чутким присмотром Следственный комитет России взял на контроль дело о незаконной охоте в Якутии. Четверть века отделение МРТ отмечает свой юбилей. Как за это время изменилось данное исследование? Поживем, увидим. Синоптики дали свои прогнозы, каким будет первый месяц зимы. Председатель СК России поручил доложить об обстоятельствах незаконной охоты в Республике Саха-Якутия. Напомню, следственными органами ведется уголовное дело, возбужденное за незаконную охоту с применением механических средств. Установлено, что в особо охраняемых природных территориях Нюрбинского района обнаружены 12 туш дикого северного оленя. Расследование уголовного дела продолжается. Жители Якутии оплатили имущественные налоги на сумму 503 миллиона рублей, а задолженность составила порядка 443 миллионов рублей. Больше всего долгов у якутян по транспортному налогу, а наибольшая задолженность в Якутии зафиксирована в столице республики, так как наибольшее количество людей и объектов находится именно тут. На втором месте по задолженности идет Нерюнгринский район, а затем Мирнинский и Ленский районы. Претензий не имею или опасен ли такой пункт в акте приемки квартиры в новостройке? Принять квартиру от застройщика – непростая формальность, юридически неграмотная приемка, желание получить ключи побыстрее иной раз дорого обходится. На что в первую очередь нужно обращать внимание при осмотре жилья и куда обращаться после выявленных проблем, расскажет Ульяна Шагина. Понятно, что каждому хочется побыстрее заселиться в свое долгожданное новое жилье, сделать хороший ремонт. Но перед тем, как подписать акт о приемке квартиры у застройщика, нужно не торопиться и в обязательном порядке осмотреть квартиру на наличие различных дефектов. Цвета красный, синий, зеленый, желтый, и так далее. Это зависит от температуры. Таким образом, специалист тепловизором проверяет каждый стык, каждую щель в новой квартире. Лучше это сделать зимой, когда уличная температура опускается ниже 10 градусов мороза. Тогда те места, где поддувает, можно спокойно рассмотреть на устройстве. Где-то с ноября по март еще можно хорошо работать с тепловизором, а потом уже, конечно, не очень повлияет. А весной тогда уже, когда фасады прогревает солнце, мы стараемся работать до обеда. С обеда уже начинается прогрев здания, и уже там уже не так контрастно получается. Осматривается квартира обязательно вместе с застройщиком. После записи на приемку у собственника есть 2 месяца на осмотр. Если за это время вы не объявитесь, приемка будет принята в одностороннем порядке. С собой на проверку нужно брать 2 обязательных документа – сам акт и проектную документацию. И не спеша пройтись по всей квартире. В первую очередь порекомендовал обратить внимание, конечно, на окна. Давайте подойдем к окну, да? Какие здесь могут быть проблемы в доме? На целостность стекол проверяется, как открывается, закрывается. И вот на продувание, продувается, не продувается, холодный воздух идет, не идет. Вот как раз сейчас на улице температура позволяет уже это сразу же ощутить. Помимо этого нужно проверить кривизну стен и пола, чтобы во время ремонта не заплатить за выпрямление дополнительные деньги. Далее идет электрика, вентиляционная шахта, которая обязательно должна тянуть, а также обязательный пункт – правильный выход канализационной трубы. Если какие-либо дефекты из перечисленных вариантов обнаружены во время приемки, застройщик их обязан устранить. При этом он несет 5-летний срок гарантийных обязательств и после приемки. При выявлении дефектов, недостатков в конструкциях многоквартирных жилых домов, таких как, например, окна, инженерные сети, за это отвечает уже сам застройщик в рамках 214 федерального закона. В том случае, если застройщик не принимает каких-либо мер, то обращайтесь в суд. Само управление Госстройжилнадзора все поступившие от собственников заявки на дефекты также перенаправляет к застройщику. Поэтому так важно вовремя произвести тщательный осмотр, чтобы в случае отказа застройщика устранять собственные ошибки, не бегать, сломя голову по инстанциям. Ульяна Шагина, Григорий Охлопков, Якутск. Сертификаты вакцинированного против коронавируса могут дополнить фотографиями владельца. Инициатива призвана сократить очереди в общественных местах, где скоро массово начнут требовать QR-коды вакцинированного. Проверяющим не придется сверять данные с паспортами.
Отделение МРТ Национального центра медицины отмечает 25-летний юбилей. На сегодняшний день магнитно-резонансная томография является самым надежным и эффективным методом диагностики во всем мире. Как изменилось МРТ-исследование за четверть века и какие болезни выявляют с его помощью, смотрите в следующем материале. Отцом-основателем отделения МРТ является заслуженный врач РСФСР Владимир Баранов. Благодаря его труду и инициативе в 1996 году в Якутске заработал первый аппарат МРТ в республике. Внедрение такого метода исследования дало новый импульс в развитии здравоохранения Якутии. Метод является очень информативным при заболеваниях головного мозга, для исследования органов брюшной полости, органов малого таза, костно-мышечной системы, является почти последней инстанцией среди диагностических методов исследования. За четверть века технология шагнула вперед. Новые аппараты МРТ становятся все мощнее. А чем мощнее оборудование, тем больше дополнительных инструментов для диагностики. Благодаря чему сейчас в Национальном центре медицины отдельно могут исследовать сосуды головного мозга, диагностировать инсульт и инфаркт миокарда в первые часы. В нашем отделении МРТ проходят сложные пациенты, онкологические, с инсультами, с инфарктом миокарда. Также мы проводим исследования для пациентов, которые проходят операцию, именно в данный момент перед операцией даже. Сегодня в нашем отделении мы делаем упор на цифровизацию, на внедрение новых методик, внедрение новых систем анализа, радиологической информационной системы, которая объединяет все исследования в единый контур. То есть наш Национальный центр медицины сейчас является таким хабом, в котором производится сбор информации и анализ. Отдел богат не аппаратами и не оснащением, а людьми, врачами, которые передают свои знания друг другу вот уже четверть века. Если раньше не было ни учебников, ни материалов, интернета даже не было, наши специалисты, они именно за рубежом получали первые знания, все эти умения. Книги были у нас первые на английском языке, то есть на немецком языке. А наши специалисты, они сами переводили, сами учились. Многие специалисты, в данный момент работающие на аппаратах в городе Якутске, они обучались у нас, у наших докторов, наших профессионалов. К концу года МРТ-исследование в Якутии выйдет на новый уровень. С вводом кардиососудистого центра начнет работать и новый современный аппарат безгелевой технологии, с помощью которого медики планируют внедрить новые методы диагностики. Появится возможность более четко и точно определять как опухолевые заболевания, так и ишемические повреждения головного мозга. Евгений Тайтонов, Григорий Хлопков, Якутск. Движение автобусов маршрута номер 6 запустили сегодня по окружному шоссе в столице республики после капитального ремонта в рамках нацпроекта «Безопасные и качественные дороги». Предусмотрено 17 автобусных остановок, из них на 3 ранее существовавших проведена реконструкция. Поставлены новые остановки на переулке Базовый и Автоярмарка. Запуск других маршрутов в этом направлении пока не планируется. Для этого необходимо изучить пассажиропоток и востребованность в общественном транспорте в этом районе города. Благодаря проекту «1000 дворов на Дальнем Востоке» в год столетия нашей республики будут благоустроены дворовые территории не только Якутска, но и других населенных пунктов. Нейренгри не останется в стороне и тоже примет участие в реализации проекта. В Якутию будет направлено порядка 850 миллионов рублей из федерального бюджета на обустройство 121 дворовой территории в рамках проекта «1000 дворов на Дальнем Востоке», старт которому 27 октября на заседании Президиума правительственной комиссии дал полномочный представитель президента Российской Федерации в Дальневосточном федеральном округе Юрий Трутнев. Благодаря таким программам Нейренгри преображается с каждым годом. Нейренгринская городская администрация готова содействовать жителям в реализации этого проекта. Кроме тех программ, которые существуют уже по благоустройству, формирование комфортной городской среды, это федеральная целевая программа, и поддержка местных инициатив, это наша республиканская программа. Сегодня уже запускается новая программа по благоустройству дворовых территорий, это программа «1000 дворов». Мы будем собирать вот эти все предложения, будем помогать и совместно разрабатывать проектно-сметную документацию и подавать заявку на конкурсный отбор.
Программа «Тысячи дворов» реализуется при непосредственном участии жителей. От их активности зависит, какой будет новая дворовая территория. Ведь кому, как не самим жильцам многоквартирных домов, знать, какие виды работ необходимо выполнить в их дворах. Каждый житель сможет внести свое предложение, учитывая особенности своего двора и потребности именно тех, кто проживает рядом. В нашем дворе в данный момент ничего не делалось. А мне охота, чтобы дети спокойно гуляли. Какое-то новшество, чтобы игр побольше там было. Ну, построек вот этих вот. Хорошо, что есть такие программы, и люди, конечно, должны проявлять свою активность. Я вижу, сколько у нас красивых дворов в городе. И очень приятно, что жильцы сами могут проявить инициативу и повлиять на это. Если нужна наша инициатива, то мы можем проявить ее, сделать чистыми, красивыми, удобными для детей, для взрослых. Мы поможем. Жители сами смогут решить, каким будет их двор. Не только с безопасными детскими площадками, но и зонами отдыха и спорта, ориентированными на разные возрастные группы. Ирина Кичигина, Вадим Барашков, Нерюнгри. В Якутске открылась выставка в честь 95-летия старейшего литературного журнала «Чолбон». На ней представлены архивные номера разных лет, личные вещи и фотографии известных писателей и журналистов республики. Напомним, первый выпуск журнала был напечатан в 1926 году. Выставка будет работать до февраля следующего года в Мемориальном доме-музее Максима Кировича Амосова. Сегодня вот у нас одно из юбилейных мероприятий в этом здании. Мы собрали здесь лучшие экспонаты. Здесь в оригинале у нас находятся документы. Очень много уникальных экспонатов, которые есть у нас, сохранились в редакции. Вехи истории редакции журнала, они совпадают с вехами истории самой республики. Это очень знаковые мероприятия. В конце выпуска информация о погоде. Первый месяц зимы на европейской территории прогнозируется теплее обычного. Однако в Якутии в декабре наступят морозы. В регионе прогнозируют мало осадков. В Якутии в декабре морозы будут только усиливаться до минус 30-40 по ночам. Днем только немного теплее, минус 25-30 градусов. Стоит отметить, что данный прогноз является предварительным. К этому часу это все новости. До новых встреч в эфире на телеканале Якутия-24.